Всем привет! Сегодня у нас будет Асмр слайм. Слайм. Это мои самодельные слаймы. Да, это не ниндзя-слаймы. Это мои самодельные, просто ниндзя-слаймы мои уже испортились. От них только одни банки остались. Вот я вчера взял 2 слайма. Один такой голубого оттенка, а другой прозрачный в розовой банке. А тот, который в синей банке, этот голубой слайм. Давайте начнем сначала с голубого.
Сейчас я тихонько нанесу слайм на микрофон. Теперь прозрачный. Простите. Кстати, ребята, я могу вам рассказать один лайфхак. Если у вас слайм вот он засох, то положите его в микроволновку на пару секунд. То есть можно там на 10, на 20, на 30 секунд вообще. Можно даже на 40. И потом у вас засохший слайм превратится в мягкий такой в мягкий слайм, и он не будет твердым, он не будет рваться, он будет хорошо тянуться в пленочку. Вот он у меня сейчас засох. Я сейчас в микроволновку быстренько его положу и вернусь к вам. Все, ребята, я его положила в микроволновку на 20 секунд. И вот. Он горячий, конечно. Но это ничего страшного, так всегда будет у вас. Вы просто сравните, какой он был твердый до этого, а какой он сейчас прям мягкий такой. Видите, даже блестит чуть-чуть.
сейчас по микрофону, слайм размазываю по микрофону. А на этом все. Всем удачи, всем пока. Надеюсь, что видео понравилось. Простите, если будут какие-то посторонние звуки, да. А на этом все. Всем спасибо за